Всем привет! Так как я сделала реакцию на клип Ван Хо, сделала реакцию на клип Monsta X, теперь надо сделать реакцию на кавер Кихёна. Куда без этого? Лучший вокалист этой вселенной, ну, по крайней мере, с точки зрения меня лично. Да, я считаю, что Кихён это один из самых лучших вокалистов в этом мире. Погнали, раз, два, три. Где-то на пляже, на пляжу он будет петь свою кавер-версию Little Bit of Love. Я не знаю, кто даже, кстати, поет эту песню, кто исполняет ее. Lately I've been counting stars, and I'm sorry that I broke your heart. It's something that I слышу шум ветра и волн. Не знаю почему. Возможно, он там есть, а возможно, я просто себе придумываю. Voices in my head and there's a deepening inside. Voices in my head and I can't lie. I've been holding on to pieces. Swimming in the deep and trying to find my way. Я видела этот кусочек в ТикТоке. A little bit of love. A little bit of love. I need a little love. Just like the air I'm breathing. This awful one's a healing. Trying to find my way back to you. Cause I need a little bit of love. Акулка наша. Ай, аж щечки загорели у меня. Да потому что типа, отопление включили, а на улице жара. Да шучу, нет, на улице холодрыга. Давайте правде в глаза взглянем, на улице холодрыга. Так что вот. Но дома тепло у нас, потому что у нас отопление. Спасибо огромное за просмотр вместе со мной. Точнее, за прослушивание. В основном я ничего не говорила. Что можно говорить, когда поет Кихён вообще? Нет, можно только... Нужно! Можно... И нужно наслаждаться его пением. Всем пока!